Вот смотрите, мои дорогие, вот медовая лепешечка. Это сегодня уже после ночи я сняла у ребенка с груди. Вот ее можно спокойно помять. Вот такой консистенции. Очень удобно ее размять, положить на грудь. Обязательно пленочка. Вот видите, пленочку делаю чуть побольше. Это самой этой лепешечки. Закрыть пленочкой, чтобы одежда не пачкалась. Только смотрите, чтобы на сердечко не попадало. И вот так, вот таким образом спит человек и ночью не кашляет. Мы знаем ведь, да, что ночью спать тяжело. Именно когда кашляешь, и еще нос заложен, так как по слизистой носа течет по горлу, да, вот это вот все у нас, то, что там накопилось, плюс кашель, и вот это невозможно, можно с вечера и до утра кашлять и кашлять, да, и ночь будет ужасная, и не поспишь, и не отдохнешь, и не вылечишься, ведь за счет сна мы лечимся все-таки больше. А тут проверенное средство, лет 15, наверное, уже мной проверенное, не помню, честно, откуда я его узнала, это средство, но оно помогает реально. Что я делаю? Вот замешиваю, значит, тесто из чего? Берем мед, 1 столовую ложку, микроволновку топим, и в горячий мед добавляем муку, лучше белую, я пробовала. Как-то у меня овсяная мука была, нет, с овсяной не получается, ерунда какая-то, все разваливается. Пшеничная хорошая мука, там немножко надо, вот чтобы замесить, вот я вам показывала, да, чтобы не липла к рукам, и такая вот она, чтобы пластичная была, ну как пластилин мягкий, вот. Больше вам ничего не надо. Вот этой лепешки, не надо это каждый день делать, вот этой лепешки хватит вам на весь тот период лечения, пока вы будете кашлять. Вот снимаем, когда эту лепешку с утра снимаем, мы ее просто вот так вот заворачиваем и в холодильник. Вечером за полчаса, за час достали, на батарею положили, вот вы ее развернули, она опять готова к применению, прилепили и все. Единственное, я хочу сказать, что лепить, конечно, лучше теплый. Вот вы замесили, теплый прилепили. Холодный не надо. Действие как-то вот пробовала я, действие не очень. И холодный мед, не растопленный, можно его топить хоть на бане водяной, да, хоть в микроволновке, там вообще 5 секундочек. Но на нерастопленный не получается, действия нету. Видимо, вот этот вот мед, он должен быть теплым. И что еще хочу сказать, вот реально помогает то, что вы, вечером прилепил, где-то через часик где-то она начинает действовать, человек перестает кашлять, успокаивается, то есть у него идет прогрев изнутри, и до утра реально, практически до утра. У меня вот ребенок уже не выдерживает, утром прямо во сне он сам отдирает эту лепешку, выкидывает ее тут же в кровати. Но, по крайней мере, мы спим всю ночь. Проверено не только на своих детях, как бы я и сама себе делаю, и мужа делаю. Сейчас вот мы немножко побаливаем, чуть-чуть. Поэтому сейчас посмотрю, если я начну тоже кашлять, начну делать эту лепешку. Но все-таки средство, конечно, классное. Пользуйтесь. Никаких затрат не надо. Сейчас такие дорогие лекарства. Но днем мы, конечно, лечимся. Тоже лекарства. Вот могу показать. Нам как-то педиатр порекомендовала. Действительно, средство работающее. Никому ничего не рекламирую. Просто хочу сказать, что действительно средство работает. Вот есть Синопред, да? Бионорика называется фирма. Вот, это когда, вот эти вот видите, тут написано синусит хронический и так далее. Вот получается, когда оно сильно забит, трудно каплями вылечить. Вот оно помогает реально. И из этой же серии от кашля, сейчас я вам покажу, вот у нас еще тут паровозик стоит, мы ингаляции делаем.
ингаляции делаем просто физраствором. Никогда лекарств туда не добавляю, просто физраствором. И вот из этой же серии Тензилгон. Это от кашля. Вот эти два средства мы чередуем. Ребенку это обычно чередуем между собой, когда у него насморк, кашель. Днем я этим лечу. Ну и травки еще завариваю, солодку, ромашку немножко даю. А вот ночью вот. Вот это вот, ребят, вот это действительно работает. Это не придумано мною. Это я откуда-то узнала. Не помню откуда, честно. При меня лет 15. Даже сильный кашель. Я не знаю, у меня муж как-то очень сильно кашлял. Что у него там было, на врачу не шел. Он вылечил за пару дней. Днем он лекарства пил сам, там какие придумал себе без назначения врача. Все, что можно выпить от кашля, скорее всего. А ночью вот эту вот лепешку. И он потом друзьям своим сказал, что действительно такое средство. Жена мне там налепила какую-то ерундень. Я с ней спал несколько ночей, но она помогла. Так что вот пользуйтесь, не болейте, будьте здоровы. И самое главное, конечно, это наши детки. Вот чтобы сильно за них не переживать, не мучиться, ночью не скакать вокруг них, как оголтелые. Вот, все-таки мы им на следующий день нужны тоже выспавшиеся. Вот, пользуйтесь. Единственное, что у кого аллергия под вопросом, да, я не знаю, смотрите сами, у кого аллергия на мед. И при температуре нельзя мед, потому что нагревает. Дождитесь, когда температура все-таки собьете. Не так, чтобы сбили, а потом опять повысилась, а вообще точно собьете. Только после этого начинаете пользоваться. Вот так, мои хорошие. Все. Будьте здоровы. Всех целую, обнимаю. И пользуйтесь, рекомендуйте своим знакомым. Все, пока-пока.